там были не только черные, но и... Вот мы в доме в этом живем, а вот вниз идти совсем чуть-чуть и уже там вода. Перешли реку. Вы платите? Вау, отлично. Я видел, сколько долларов брал. Лёва, не упади, аккуратно. Look at that block of window. Well, then the guy goes, oh, and I got something. Stu goes, that's an all-nighter. Мама! There, it should be good now because the snow's blowing that way. Can I just see what it's doing? You just hold it up. I'm just putting it on video. Oh my gosh, that's a banana boat. Walnuts in there, marshmallow, chocolate, peanut butter, and banana. and banana. Here, little one. Anyway, Вау. Okay. Что больше, 1 или 90? 90. 90. Сколько больше? 0 или 1? 1 больше. А что больше? 501 или 500? 501. Правильно. Что больше? 40 или 40? Ничего не. Как дела? Хорошо? Это уже...
Lila. Come here. Цветочки. Archie, say hi. So cute boy. Archie. Во! Whoa! Ah! I'm filming you. Can I? Oh, so nice. So handsome, baby boy. Say hi to your daddy. Hi, Daddy. Say hi to your mommy. Hi, Mommy. Say hi to your grandparents. Hi, Grandparents. Oh, so sweet. Лучше на английском. Ты же видеть. Красотки. Арчик, что ты делаешь? Левочка сам залез в холодильник, взял сливу и кушает. Мама! Да. Такой вид у них классный вообще. А мы живем вот там внизу комната. Это наша комната. Мы живем там. Только что женщина с Амазона заказала. Она мне утром звонила. И мы составили список. Она нам заказала и нам привезли, короче, пакунки. Сейчас будем разбирать. Там какая-то еда. Да, Левка? Вот нам привезли еду. Добрые люди заказали для нас. Аллилуйя, слава Богу. Вкусно тебе, Левка? Ой, Боже, спасибо большое. Добрые люди отправили нам еду. Всяких макаронов, пасты, йогурты, Вот это, печеньки. это осталось. Напитки. Это тебе все. Короче, спасибо большое. 6 пакетов прислали еды всякой. Спасибо. Да, Левка, вкусно тебе? Ням-ням? Да? Доброе утро. Итак, сегодня четверг, 21 что ли. Из последних новостей мы были в школе, нам дали заполнить документы. Сейчас идем со школы. Она вон там вот прямо. Вот это, короче, школа прямо. Вот, и мы заполнили, сейчас заполним документы, отнесем их, и в понедельник уже можно будет идти в школу детям. Так что вот такие новости. Слава Богу. Вот школа, вот это. Вот тут вот мы живем, а вот мы живем здесь, внизу только. Не в гараже, не вот там вот. Лайла, Лайла, Лайла.
Лайла. Hello. Hello. Мы пришли тут на местную площадку. Ага. Класс. А там вот рядом аэропорт, где-то вот там, на той стороне. Арчик не любит мазаться от солнца. Ему надо помазаться, чтобы загорелись. Белки тут такие перепуганные. Их полно. Смотри, их прям вообще, на траве видно. Посмотри, сколько их вообще. И тут вот что-то кушает. И там вон одна. И еще. Да смотри, сколько их. Вот, у них тут прям семейство какое-то. А вон, зайка, посмотри, их прям триллион там, посмотри. Боже, сколько тут белочек вообще. Это же все белочки. Прикольно. Эля, тебе тут нравится? Очень. Да? Да. Класс. Ты видела, сколько тут белочек? Да. Класс. Триллион. Если не больше. Ой, нет. Моя ракушка упала, надо ее поднять. Давай. Вот она. Внутри мясо есть. И тут мясо, и тут А, мясо. значит, надо ее отпустить, она живая. Но я ее нашла на песке. Да? Может, я какая-то птичка достала? Вон белочки опять. Ага, понятно. Я слушала Эля. Да, это Аня зовет Арчика, чтобы он к тебе пришел. Тут какой-то залив. Тут возле площадки такая прикольная, такая как стена с такими плиточками, детскими рисунками. Офигенно, я такое обожаю вообще. Классно просто. Очень красиво. Вообще класс. Сейчас пойдем туда, на вторую площадочку с детками старшими. Смотри, я нашла на песке. Какой-то белочный рай. Просто они везде здесь. Боже, сколько их там. Смотри, Эля, беги туда, сейчас на поле. О-оу! Белочки сейчас будут эскейп. Бу! Разбежались. Молодцы. Бу! О, вот еще одна отдыхает, тут что-то клюет. А вон еще тоже стоят красавчики.